Мы снимаем видео нашего свистения. Вот моя сестра, мы специально накрасились для этого видео, чтобы вы посмеялись. Ну вот, бигуди нацепили и накрасились. Вот так накрасились. Мы будем изображать наш свист. Стань нормально. Стань нормально. Ну, короче, мы будем свистеть в этом видео. Подожди, мы неправильно свистим. Как ты там делала? Как ты в том видео делала? Нет. Сначала вот так свистим. Давай нормально посвистим, попробуем. Мам, ну давай ты снимешь. У нас не